Угу. Ось дивіться, на долю 2000-х випало на покоління наше випало пережити два Майдани Помаранчевий і зараз, як ми називаємо, революція гідності. А взагалі то ще ремарк говорив, що революцію не можна спланувати, вона спалахує, як лісова пожежа. Це ремарк, німецький письменник давно сказав. Так? А от скажіть, ви ж були на Майданах і на Київському помар... у 2004-му, і зараз були на Київському і тут постійно. Так? Чим відрізняються суттє? е г Ну, вы знаете, даже э, тот майдан, который начался у нас э, в, в ноябре э, прошлого года, он сам по себе э, в, с течением времени он э, менялся, менялся как, кардинально. Э, то, что было в 2004 году, это было в первую очередь недовольство людей э, просто брутальным обманом по, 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 в ходе э, в ходе выборов э, президента, mm -hmm. когда власть попыталась э, просто самым нахальным образом искривить э, результаты голосования, э, когда э, просто Наглым образом, даже, знаете, вот... Я поражался, я такого вообще никогда не, не, не мог даже представить себе в страшном сне, что, например, те села Херсонской области, где проживало большинство людей, которые голосовали за Ющенко, подбрасывали э, ручки с исчезающими чернилами. Мне об этом рассказывали накануне, это был 2004 год. Я смеялся. Говорю, как это это я не верил, что такое возможно. Но когда стали вскрывать эти урны э, с бюллетенями для голосования, членов комиссии, и мне э, нам в комитет избирателей прозванивали, говорили, мы в ужасе пустые бюллетени если только на свет просматриваю, что мне едва едва видна галочка. Это было, ну вот это все эти факты, они все будоражили э, людей, и э, люди вышли э, только ли, лишь для того, чтобы были честные выборы. Сейчас то, что происходило сейчас, сначала это было, ну, мы все помним, нам э, целый год э, предыдущий президент э, э, нам рассказывал о том, как хорошо евро, евроинтеграционный курс, э, как хорошо, чтобы что Украина должна быть в, в Европе, и э, он это говорил в рамках всех наших соглашений, которые подписала Украина, в рамках, в рамках закона. Uh -huh. И он убедил большинство населения, что надо, да, действительно, Украина должна быть с Европой. И это абсолютно нормально оказалось. Вдруг, внезапно, в течение нескольких uh -huh. дней, резко меняется курс, мы это помним. И люди вышли с протестом. А потом, потом с каждым разом, на каждом новом этапе стояния на Майдане и отказа... Власти, так, тогдашней власти, идти на разумный диалог. Ну, вы, вы помните сначала жестокое избиение студентов, которое ага. сколыхнуло всю страну. Сколыхнуло. Это, было, это было ужасно. И если бы тогда Янукович попробовал бы отправить в отставку министра внутренних дел, который был виноват в том, что Беркут превысил свои полномочия, то я уверен, что сегодня у нас бы не было революции. Uh -huh. Вот это вся непродуманное упрямство и высокомерие власти, оно провоцировало, оно даже не провоцировало, оно uh -huh. подталкивало Больше людей посетили, да, к более так? радикальным шагам. И, и каждый раз, к сожалению, наша власть, тогдашняя власть демонстрировала глупость, приводила и все более радикализировала настроение. И тогда, и сейчас в Украине наши люди проявили настойчивость и желание отстаивать свои, свои идеалы. Тогда это было, мы хотели мирного переголосования. Сегодня э, вот uh -huh. просто ну, началась борьба за человеческое выживание, uh -huh. э, за человеческое достоинство. Я не, не хочу быть пафосным, но в, э, люди не, не хотели жить э, на коленях, понимаете? И, и тогда, когда их, в uh -huh. них стреляли э, снайперов, людей на Майдане, они не убегали, они стояли, стояли. Вот это вот это, э, общность э, того, что было, а э, различие, но ну, различие в том, что э, у нас Не майдан почалося в результаті, а почалася настояща революція слон старих урона власті і приход прихоп нових. Щось затополу це покажет. Угу. Зараз багато говоримо про люстрацію, але цікаво наступне, щоб не було так, як у 90-х, на початку 90-х, коли Україна отримала незалежність, і поруч цим виявилося, що у нас зовсім немає кадрів кваліфікованих, які готові по-новому керувати, по новому керувати країною і фінансами, і всіма цими життя процесами життєдіяльності. Як ви вважаєте, чи нова влада чи є в нас кадри, чи нова влада готова до конструктивної роботи, а не те, що ми бачимо на сесіях міської ради обласної ради? Ну, вы знаете, то, что мы видим сегодня, ну, я на, на, начну с последнего, uh -huh. то, что мы, мы видим сегодня на сессиях областного и городского совета, мы видим э, желание народа влиять на, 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 на депутатов. Мы, мы видим такое яркое, блестящее, э, непосредственное народовластие, когда люди приходят в, в зал городского совета и говорят: вы должны выполнять свои обещания, которые вы нам давали. Uh -huh. мы, э, вот комитет избирателей постоянно говорил, что, к сожалению, наши депутаты не выполняют обещания. И люди наконец-то услышали, они хотят, чтобы их обещать вы выполнялись это первое второе хватит ли нам э, нам нам э, кадров чтобы все, все изменить. Это очень тяжелый вопрос на, на, на самом деле. Но э, иллюстрация необходима. Что uh -huh. такое иллюстрация? Иллюстрация ⁇ это очищение э, власти от того старого, которое нас тянуло назад, что мешало нам, нам на, развиваться. На самом деле на начале 90-х годов и кстати, и потом в 2004 году это были самые серьезные ошибки. У нас не было иллюстрации. У нас старые кадры, которые управляли при Советском э, Союзе, они э, или люди с, со старым мышлением, они и управляли. И вот в результате они так-тогда так управлялись что э, страна оказалась на, на, на грани экономической катастрофы. Поэтому необходимо э, ми, э, менять э, все менять, все отношения, э, кадры, справятся ли новые люди, есть ли новые люди? Это очень серьезные вопросы, на которых uh -huh. нет однозначных ответов. Э, но вы знаете, я учился в советской школе. И нас э, учили на примерах, в том числе и революции -го года и гражданской войны. Э, Аркадий Голиков в 16 лет командовал достаточно успешно полком. 16-летний мальчишка командовал полком. У него на это хватило тогда в квалификации. Ну, получается, uh -huh. хватило. Я думаю, что и сейчас у тех новых людей, которые придут или хотят прийти, у них тоже, может быть, не сразу, но получится что-то менять. Это первое. Uh -huh. Такой длительное, первый дли дли ответ на, uh -huh. на ваш вопрос. Второй вопрос. Нам еще рано говорить про новую власть. У нас произошла революция, но у нас не произошло такого кардинального слома института власти. У нас действует легальный парламент. Все те депутаты, которые там были, они, они, они действуют, они голосуют, и голосуют большинством. Некоторые ключевые вопросы голосовали все депутаты от всех регионов, от востока до юга, от запада до, до, до севера, и представители, представители почти всех политических партий. И сейчас у нас приходят выборы президента страны, то есть, опять же, легального, легального руководителя нашей страны. Поэтому вот когда изберут нового президента, и тогда президент начнет менять вертикали власти, уже исходя из новых критериев, которые народ потребовал от от нашей власти. Вот тогда мы, мы можем говорить, будут ли хватать кадры или нет. Потом будет следующий этап. Этап реформирования. Это ну, одно из важнейших условий, без которого вообще наша страна не может дальше двигаться. Реформирование и децентрализация. Реформирование местного самоуправления. Когда мы хотим отдать в регионы больше власти, чтобы они могли решать более самостоятельно в, в, в свои вопросы, чтобы у них было оставалось больше денег, которые они собирают из тех налогов и на местах лучше видно, как у нас что необходимо делать в первую очередь, там мостопереход или там, допустим, освещение улиц или так далее. Это все должно уходить на на вот чтобы решалось решалось на уровне территориальной нашей общины. И это ну, все реально, так да, треба просто час. Да, ну, просто нужно, во-первых, время, во-вторых, нам нужно терпение, и мы должны понимать, что ну завтра ничего не будет во-первых лучше, будет хуже. Или так же, или хуже будет. Но мы должны э, это все выдержать и, и потерпеть. Тем более, э, есть план э, развития. Конечно, конечно же, самое неприятное, что это все проходит на, на фоне э, военной внешней агрессии. Так. Э, к сожалению, Россия, э, вот она не хочет, чтобы э, Украина обновилась, чтобы, э, чтобы у нас было меньше коррупции. Ну, так получается, uh -huh. да, чтобы у нас было меньше коррупции, меньше воровства, чтобы власть была ответственна перед народом. Почему она э, так, так получается? Потому что они, видите, они намешают проводить э, реформы. Они э, у нас постоянно э, вот эту ситуацию дестабилизируют на востоке и юге, на, на юге меньше, но на востоке больше э, какие-то диверсионные отряды, которые э, группы, которые проходят э, сквозь границу и поднимают людей там на э, вот э, эти митинги, э, требуют присоединения к России. Это очень неприятная э, ситуация, которая влияет, к сожалению, на успешность наших реформ.